Добрый день, друзья! Сегодня используем нетрадиционную технику в живописи акрилом. Я предлагаю вам нарисовать морской пейзаж с небольшим парусником в заливе. В работе используем краску 4 цветов. Фон наливаем жидкой акриловой краской. Наливаем краску желтого цвета. Наливаем краску зеленого цвета. Наливаем краску фиолетового цвета. И в завершении краску черного цвета. Круговыми движениями распределяем краску на поверхности листа. И для того, чтобы краска растекалась, наклоняем бумагу в разные стороны. Кистью добавляем точки. Прошло 24 часа. Черным фломастером дорисовываем композицию. Рисуем парусник. Над парусником рисуем 3 чайки. Продолжаем рисунок белой акриловой краской. Кистью небольшого размера пишем парусник.
же белой краской рисуем чаек. На борту парусника коричневым и фиолетовым цветом добавляем полоски. Рисунок готов. Желаю вам творческих успехов!